Еще один продукт, которым я пользуюсь сама и который советую всем просто знакомым, друзьям, всем. Это вот такой листовой порошок. Там 30 листов. На одну стирку мне хватает половинки листика, то есть одной вот этой упаковки маленькой, легенькой хватает аж на 60 стирок. В среднем я стираю где-то пару раз в неделю, поэтому мне хватает примерно на полгода одной такой упаковки. И ничего дополнительно не нужно докупать, никаких отбеливателей, кондиционеров. Все уже здесь есть внутри. Это самостоятельная вещь абсолютно.